такое Россия, Родина? Родина – это там, где мы живем, и там, где мы родились. А Россия – это там, где мы всегда живем, и там мы будем жить. Россия – это самая большая страна в мире. А Родина – это где я родился и пригодился. Родина – это защищает нас, чтобы мы не умерли. Есть лес там, есть растения, есть люди, есть животные. Это Россия, это Родина, а Родина это наш, где мы родились, родились, ну и где мы жили. Родина это где мы живем и что нам надо защищать. Родина – это где мы родились, а Россия – это где мы живем. Мне нравится жить в городе Сурово. Здесь очень весело. Всегда можно найти друзей. Я родился, где я живу, где моя семья. А малая родина – Саров. Там я живу. Почему важно защищать Родину? Родину нужно защищать, чтобы не напала другая страна на нас. А почему она может напасть? Потому что хотят захватить город, и чтобы их город был большим. Потому что если бы мы не защищали, то бы стали главными самые другие страны. Чтобы мы не погибли. Чтобы никто не пробрался. Ну, если они проберутся, то они нас убьют. Вот, поэтому так нельзя. Потому что если не защищать ее, могут быть враги, если ее не защищать. Могут пожары быть. И могут рубить леса. Очень мне нравится наш город, потому что в этом городе могут происходить всякие чудеса. Например, ты чего-то хочешь, но это не произойдет сегодня. Если это не произойдет сегодня, то произойдет завтра. Враги не напали на Россию. Если мы в ней живем. Других стран, где мы живем, нет. Какие стихи или песни ты знаешь о России или Родине? У моей России длинные косички, у моей России светлые реснички, у моей России голубые очи. С чего начинается Родина, с картинки в твоем букваре? Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Умом России не понять, а шины общей не измерить. У ней особенная стать, в России можно только верить. Россия – священная наша держава. Россия – любимая наша страна. Могучая воля, великая слава. Твое достояние на все времена.